В столице продолжается реализация проектов по благоустройству округов и пригородов в рамках народной программы «И года новаторства». В Гагаринском округе в сквере имени Гагарина появились новые скамейки. Сквер пользуется большой популярностью, но мест, где можно было бы присесть и отдохнуть, не было до сих пор. Обустройство территории Гагаринского округа проводится совместно с предпринимателями столицы. Установка новых скамеек обошлась округу без привлечения средств из городского бюджета. С 2017 года мы активно реализуем народную программу развития города Якутска, и проектным офисом у нас внедряются механизмы проектного управления. И вот сегодня мы находимся на сквере Гагарина, где мы видим реализацию небольшого, может быть, проекта по обустройству территории. Но здесь необходимо сказать о том, что мы используем наши механизмы по реализации этих вещей не с использованием бюджета города Якутска, а с привлечением социально активных предпринимателей. И сегодня уже жители этой территории смогут прийти, провести здесь время со своими детьми, посидеть на прекрасных скамейках и насладиться хорошей летней погодой. В рамках года новаторства управление Гагаринского округа также планирует запустить умные остановки на солнечных батареях, от которых можно будет заряжать гаджеты. Этим направлением народной программы, как и скамейками, занимается предприниматель, житель округа Андрей Петров, генеральный директор ООО «СППК». Сегодня открытие сквера в рамках народной программы. Предприниматели приняли участие и предоставили, как говорится, для благоустройства сквера скамейки, которые, мне кажется, сделают какой-то определенный уют в Гагаринском сквере. И, конечно же, помимо этого, мы и дальше будем продолжать, потому что народная программа, она была как раз именно создана на основе тех пожеланий и обращений, которые сами жители, в том числе и Гагаринского округа, как раз предлагали, что необходимо для благоустройства, Гагаринского округа. А в Губинском округе состоялось долгожданное открытие внутриквартальной специализированной площадки для выгула и дрессировки собак за домом улицы Дзержинского, 12/3. В торжественной церемонии открытия приняли участие руководство Губинского округа, стройотрядовцы, собаководы, жители округа, и, конечно же, их питомцы. Расскажите, как появилась тут эта собачья площадка? Площадка для выгула и дрессировки собак появилась благодаря инициативе наших студентов. Это российские студенческие отряды. По их инициативе в прошлом году они участвовали, подавали заявку на грант главы города Якутска, и поступило финансирование поздно, в прошлом году до осени, поэтому в этом году они реализовали данный проект. То есть здесь подразумевается, что у нас очень много здесь проживает собаководов, и часто мы видели, что именно на этой территории гуляли собаки. А теперь уже есть такое место обустроенное, где могут спокойно проводить время собаководы со своими питомцами. Такая площадка, но побольше, конечно, у нас есть, появилась первая в городе в 202 микрорайоне, это было 3 года назад. Вот сегодня мы с удовольствием открываем площадку здесь, по улице Дзержинского. А это оконченный вариант или здесь еще что-то добавится? Здесь еще, будет покраска еще будет у нас, и надеемся, что в последующем будут еще новые какие-то элементы для того, чтобы собаки смогли заниматься, так скажем. А планируется ли что-то для людей, какой-то навес? Пока только скамеечки установили, навеса как такового у нас здесь по проекту не подразумевалось, поэтому в последующем, если будет такое пожелание, конечно, будем смотреть, рассматривать в отдельном порядке и уже ставить. Угу. А мусорные баки это да? Да, пока только один у нас в таком формате, то есть планируется, видите, если есть объявление, то есть памятка для собаководов, чтобы они после собак убирали, конечно же, за собаками. Угу. То есть а вообще, кто берет шефство над этой площадкой, кто здесь будет убирать те же мусорные баки? Управляющая компания ЖКХ Губинский. После традиционного перерезания красной ленты собаководы провели урок доброты и продемонстрировали таланты своих питомцев для всех собравшихся гостей. Площадка оборудована специальными снарядами для дрессировки, урнами для сбора мусора и экспериментов животных и ограждением, которое не позволит собакам самостоятельно покинуть данную территорию. Теперь в округе есть место, где можно видеться по вечерам, общаться, обмениваться опытом и заниматься обучением своих питомцев. Спасибо большое скромным ребятам из стройотряда. Мы студенческий отряд «Спутник». Мы помогали в реализации проекта. Нам сказали построить эту площадку и помочь в ее реализации. И сколько дней потребовалось, чтобы ее сделать?
Для того, чтобы сделать эту площадку, нам потребовалась неделя. Это максимум. А что вы здесь сделали? Сначала мы построили этот забор, вот этот построен был. Потом наложена была сетка, после чего сначала сделали все инструменты, потом засыпали песок и гравий. И разровняли. Все. А вот эти снаряды? Ну вот это инструменты. Ага. Снаряды, инструменты, снаряды. Хорошо. Представься, пожалуйста. Шевченко Игорь Сергеевич. Шевченко Игорь. Строительный отряд? Строительный отряд «Спутник». Каждый владелец обязан убирать за своей собакой, ведь законодательством определено, что владельцы домашних животных должны обязательно следить за своими питомцами, а также производить сбор и утилизацию их отходов жизнедеятельности, а не убегать с места преступления. Надеемся, что площадка понравится владельцам и их питомцам, и они будут здесь не только гулять, но и беречь ее.